Убереги мой язык от злословия и уста мои от лживых речей. И перед теми, кто проклинает меня, пусть душа моя хранит молчание. Тхилим 19:15. Пусть оскорбят тебя, обидят и осудят. Не отвечай, останься тих и глух. И стрелы зла им бумерангом будут и не затронут твой высокий дух. Стремись к себе, каким еще ты не был. Ищи в себе священное зерно, и ты познаешь внутреннее небо, что для души нам вечностью дано. И проходя всех поисков дорогу, свидетелем бушующих страстей, ищи того, что приближает к Богу божественность всей сущности твоей.